посмотрим осенние посиделки. На меня деградирует семья Громобоева Демида. 4 года. Ого! Громобоева Анастасия Викторовна, мама. Михаил Светлана Юрьевна, воспитатель. Цветы осени. Сима Гусева. Тимофей, 2 года. Илона Владимировна. Рукодолжная, да, Жанна, воспитатель. Ого! Вот это, да, да, вы приволи. Золотусенцы осени. На лесной полянке. Мышкина кладовая. Семья Снаговских. Молодцы. Дух осени. Это вот тематическая выставка специально. Бумбар Руслан, 7 лет. Шикарно. Шикарно. Ежик в осеннем лесу. Осеннее чаепитие. Должны подойти, скоро, наверное, подойдут. Волошина Дарья, Баба Яга. Лесной хозяин, ежик. Ничего он на себя нагрузил, яблочек всякие. Осенние радости. У детей фантазия. Семья Фищук. Вот это замечательно. 4 годика. Мальчик уже помогает. Осенние друзья. Тыквы, лук, перец, картошка. Вот это друзья. Да, баклажаны. Замечательно. Дружная семейка. Семья Михно. Выставка конкурсных работ семейного творчества в ритме осени. В гостях у сказки. Да, молодцы. 4 года. Ну, Дзюба, семья Колесова. Сороконожка в осеннем лесу. Саранеток. Такой шалашик. Кто-то там ежик. Осенние гости. Полянка. Это макет. На грибочке. Рябинка. Осенняя прогулка. Раскурина Марина Сергеевна. Ксения, 2 года 8 месяцев. Выкли, это у нас молодцы. Семейное творчество. Осенний букет. Чудеса из осеннего леса. Ага, тут закрома целые. Тут целые закрома. Вот тоже фантазии. И листочки сверху. Осенняя пора. Тыковка. Домик. Ёжик, семечек, такие интересные иголочки, колючий клубок, семья Пуховых, высказанный на 8 минут, вот вылитый 8, осенний ёжик, тоже семечки, интересно, замечательно. Шванева Дарина, 3 года. Руководитель Басова, Перелынь, домик бабки Ёшки. Ух ты, я здесь вообще шикарно. Ну это что-то уже как будто. Как хорошо сделано.
свечки. Тыковки часто уже используют. Домик, тыковка. Лесная барыня, сова, большая голова. Семья Фроловых Шабалиных. Максим, 3 года. Паутина. Стыковки. Светлячок. Светлячок. Осенний час. Ровно час, осенний час. Осеннее изобилие. Она садится. Шикарно, молодцы. Ты тут не участвуешь? Нет. А? Нет, не участвую. Ну ничего, бабушка научит. На следующий год я тоже уже будешь. Одну поделку. А? Я уже сделал одну поделку. Молодец, молодец. Это ваша поделка? Ух вот ты! Поделку сделал. Молодец, умница. Ну, удачи вам.